Меня зовут Дмитрий Беляков, я фотожурналист. В 2009 году я снимал для журнала «Русский репортер» историю, которая называлась «Беслан. Город, где остановилось время». На мой взгляд, то, что произошло в 2004 году в Беслане, сравнивать абсолютно не с чем, потому что это самый страшный по своим последствиям террористический акт, направленный против невинных детей. Этот город превратился, по сути, какую-то отдельную планету. Беслан – это единственный город в России, где выпускной вечер – это не праздник, а день траура. Несмотря на то, что государство постаралось в течение первых нескольких месяцев загладить, свою вину перед родственниками жертв. Что-то у них получилось, что-то не получилось. Пять лет спустя я увидел, что это же самое государство старается вычеркнуть из своей памяти и Беслан, и все проблемы, которые там остались.